Куриные гнезда с 3 разными начинками под сырной шапочкой, очень вкусные. Обжариваем лук с морковью на растительном масле, затем обжариваем грибы с луком. Консервированные ананасы нужно просто мелко нарезать. К куриному фаршу добавляем специи и формируем гнезда. Смазываем сметаной и выкладываем начинки. Это жареная морковь с луком, грибы с луком и консервированные ананасы. Посыпаем все тертым сыром и отправляем в разогретую до 180 градусов духовку на 30-35 минут. Куриные гнезда я подавала с картофельным пюре.